Штраф какой-нибудь, да, смешной, заходишь, не включил поворотник. Очень сложнее, есть там неправильное пользование специальным сигналом, короче, но его зафиксируют. Лёх, Лёх! Стреляй! Ну это видишь, когда идет государственная программа. По-моему, в следующем году их раскидают на целый год. Да, делают ремонт. А передо мной влез, придурок. Ну, моргнул, извинился. Блять, долбоёбка, блять, ебанутая, нахуй. Пиздатый, ебаться в рот, блять. Доход хозяйства. Вот. Ну и, короче, купил эту. Блядь! Заебись. Я с гитарой за спиной, а под ней почти слепой. Вместе шумно толпой шел куда-то. Гул движков, шарниров, скрип, кто-то на ходу. Все? Сука! Ай, молодцы. Зеркало сломал. А за что? А ты... Ебать! Охренеть! Вот этот.
Остановиться надо.